Для флоутинга вот сама камера сенсорной депривации. Проходите, раздеваетесь, принимаете душ и сразу же прямиком направляетесь в камеру. А покажите ее изнутри, что меня ждет. Сенсорная депривация – это то, чем пытали в свое время, я знаю. Открываете дверцу, да. Внутри находится вода. Плотный раствор соли. Это даже как в Мертвом море, то есть в глаза нельзя, чтобы попадало? В глаза не стоит, конечно, если попало, стоит выйти и промыть. Внутри раствор английской соли, специальный. Она вызывает расслабление поперечно-полосатых мышц. Очень плотный раствор, вы на нем будете лежать, как... вы будете плавать на нем. Ваше лицо будет находиться над раствором. То есть ни Баха, ни Бетховена, все вот просто вот... Нет, почему? Первые 10 минут, когда вы ложитесь, играет расслабляющая музыка, вы входите в нужное состояние. А дальше начинается темнота, спокойствие, контакт с самим собой. А сколько выдерживают люди контакта с самим собой обычно? Обычно час. Под Буддой, в скользкой магнезии, в гармонии с собой, в единстве с миром, полный фэншуй. Так рождается ощущение себя любимого и неповторимого. Вообще смешнее всего было бы, конечно, лежать там и писать в Твиттере. Это самое происходит. Я думаю, что это технологии будущего.